Вот сейчас я скажу вам кратко. Это моряк, а вообще русский поэт. Стихи о море, о Брюнеско и его друзьях. Евгений Раевский, прошу вас. Сиял закат в серебряном окладе из первых звезд и лунных инкрустаций. Под маской облаков в прощальном маскараде пылало солнце, но устало сзади и скрылось там, в мажоре жарких акций. Вобрало море эту теплоту, перемешав олеющие блики, каприз стихии меняет на лету фрагменты дня, предельно многоликий мгновений феерический салют. И вдруг, как наваждение мечты, играя с ветром в грациозном галсе, в прощальных искрах теплой суеты, на горизонте вспыхнул алый парус, как знамение. Стяг счастья, это ты, плыви же к нам, эй, кто там у руля? Мы ждем конца задуманных мистерий. Заждался берег чуда корабля, но капитан его взволнован и растерян, что ждет корабль, вдруг пушки запалят. Не верит нам тот, кто владеет судном, среди нас живут губители чудес, их силою возводятся за пруды ковчегом счастья. Уготован стресс, уходит парус. Не случилось чуда. Отчаяние, но в чем его приметы? Нас удушают множеством идей. Мы во дворцах блефуем в стиле ретро. Крик в пустоту исходит с площадей. Амбиции взаимно безответны. Не потому ли уплыл наш алый парус? Он близок был, но все-таки уплыл. Стыдливо красной влагой блеск на скалах. Мистерия надеждою не стала. И чьи-то крики, и ветер перекрыл. Александр Маринеско. Человек действительно сложной судьбы, тяжелой судьбы. Человек, у которого была масса врагов, но это действительно истинно всемирный герой. Как сказал великий русский художник Николай Рерих, чем выше идеал, чем больше собак его облаивает. И вот хочу закончить свое выступление стихотворением, посвященным герою, которого должен сегодня чествовать весь мир. Сегодня день атаки века, благословенный, дивный день. Мы славим подвиг человека повсюду, гордо и везде. Великий подвиг Маринеско, его командный яркий дар давайте славить повсеместно под звуки праздничных фанфар. Для звездной лодки С-13 на море не было преград. Святая злость, морское братство, а так неистовый парад. Спасибо, дорогие друзья. Спасибо, дорогие друзья. Спасибо, дорогие друзья. Спасибо, дорогие друзья. Спасибо тебе.